еще раз. А, мы представимся еще раз, потому что это важно. Это Илья. Илья, представь. Это Герман. Это Герман. -то. Водные толстовки, да, да. Да, у нас есть еще девиз, но мы его не обсуждаем пока что. -то. Совпадение. Да. Девиз! 2 февраля мы приехали сюда, в лагерь звездный в третий и пятый корпуса, и сразу на лекцию с матрасного обнимку начал говорить, тапком по затылку я понял этот намек, я все. <бузы> Я войдут намек, я все ловлю на лету, но непонятно, что конкретно вы имели в виду. Вот я не понял, что вы имели в виду. Ну, я не понял, что вы имели в виду. Мне все понятно, что вы имели в виду. Ну, что конкретно, что вы имели в виду? Что вы имели в виду? Что вы имели в виду? Первая ночь, все знакомятся друг с другом Я перестарался, отключиться где-то утром Во враг недалеко бросили, связали Про в зверя позабавы, что-то рассказали Я понял этот намек, я все ловлю на виду Но непонятно, что конкретно вы имели в виду Я не понял, что вы имели в виду Вот я не понял, что вы имели в виду но Я не понял, что вы имели в виду Нету конкретно, что вы имели в виду Что вы имели в виду, что вы имели в виду, что вы имели Подошла вчера толпа мужиков ко мне Сказали их девчонок, Герман приглашал к себе А после предлагал поиграть в гоп-доп Покататься на лыжах, устроить не потом Не понял этот намек, я не поймал на лету И что конкретно эти парни имели в виду И я не понял, что, что не имели в виду А но я не понял, что не имели в виду а, Нет, непонятно, что не имели в виду а, ну, что конкретно, что не имели в виду Что вы имели в виду, что вы имели в виду, что вы имели в меня одна Прошли мои три дня, сегодня день работника ЗМШ Хочу всем работникам сказать спасибо В вашу честь песенку эту зачинил я И знаете что, я поймал на лету И понял, что вы имели в виду Я все понял, что вы имели в виду а Теперь я понял, что вы имели в виду Мне все понятно, что вы имели в виду И все понятно, что вы имели в виду Что вы имели в виду, что вы имели в виду

Я не понял, Костя, что ты имел в виду. Быстренько, раз, раз, раз. За время ЗМШ, проведенное здесь, мы понаблюдали немного за здесь присутствующими и выяснили, как они реагируют на слово «спасибо». А, вот сейчас мы хотим поделиться своими наблюдениями. Итак, мамы, спасибо, что со своим. Ком, мам, спасибо, на инвестиционном рынке не потратишь. Санников, спасибо, с утра не разбудит. Карина, пожалуйста, но все равно френдзона. Сосновский кумкову. спасибо, плющит. Я не понял, что вы имели. Вот ты не понял. А, одна из первокурсниц. Спасибо, меня не согреет. Чикалдин. Спасибо, меня не согреет. Первок. Спасибо, меня уже согрели. Мама. Папа". Папа, пожалуйста, но а теперь сжечь. Еще одна первокурсница. Пожалуйста, а теперь можно я пойду? пива во враг не отольешь. <laughs> <laughs> Баба Зина. спасибо к стенам, не быть не должно. <laughs> Команда в <оранжево>. П, пожалуйста. <смех> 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 Оставь папе. Сережа, спасибо за девочек не говорит. Ну, тоже мне сделал бар в корпусе. Как будто нам пить негде было. Вот если б сделал туалет, Ну, а сам Ковшарев сам никому не говорит спасибо. Ему поводов не дают. Следующее. Смелее. И главное, быстрее. Многие готовы, но не каждый решится выйти. Вот наш Спасибо, герой появился. И смелый. У меня несколько заготовочек. Ну так. Минутка из камня юмора. <свят> там поберегитесь <свят> первый вот. Так, это В общем, здесь уже была поэзия. Вот, а у меня Здорово, есть стишки, да. порошки. Вот. Стишки? Есть люди, которые <свят> не знают, что это такое. Их не Читай. Ну, в общем, читаю. Сып. <свят> <свят> Пошел я в мамскую за чаем, и мне налили там мате. Но, к сожалению, закрыто. Гиде. Максим играл на настольный теннис, а Стас Голтов хотел играть. А в пятом корпусе всем было насрать. В том, он просто... Насрательный, в общем. Давай любую. Надо пересложить в общем, Вчера все пили много водки. И рифмой будет слово «как», но готование не стал до вечера «багняк». Многие поймут. Многие вспомнит. Еще тут при меня уже шутки были, но я решил сам себе пошутить. В общем, хотел Семен стать программистом, он даже на матмех пошел. Но был... Ой. Ой, но был возможности он секса лишен. Я хотел закончить не стишком, порошком, вот, а просто ни о чем. Люблю хурмы. Люблю хурмы в начале ноября. Горящие легко, предпразднично, морозно. Засмотришься на них и кажется не зря. Живешь и счастье ждешь, и мир опять не поздно. Все. ребенок ну, следующий майков 100 секса 0. Да, мужик это опытом поделился ответил твоим <Все. Все>, пошел это было зачем я не при чем. Видение. Каждый из нас живет по усвоенным с чаем мам законам. Они называют это моралью, другие религии. Мы называем это слово папы. Замешата следует им, не задавая глупых вопросов, где моя кровать. Земшонок ⁇ это тот, кто согнется в три погибели, чтобы помочь тебе согнуть в три погибели кого-то еще, и тогда вы точно влезете на один матрас на лекции. Земшонок ⁇ это твой бедный компаньон для плохих шуток. Нет, замышонок – это студент или выпускник под меха. Вы преподаватель, наверное, когда-то им был или продолжает оставаться. нормально, замыша – это школа. Но какой-то там школьник, пускающий слюны на математику, это не наш замышонок. Почему? Он а еще не с нами. Потому что мы слюни не пускаем. А ты да. арабды видел? Смемшонок не должен распространять слова папы в среду студентов других факультетов. Они не совмещаются с гуманитарными ни в коем разе. Если ты гуманитарий, мы хотим извиниться, но мы же знаем, что вы смотрите наши книги, как на научно-фантастический роман, написанные на китайском языке. Это прошлая шутка зашла. Слово папы искажает. А да, я про погиб или Извини. ЗМШ превыше всего. Оплатил путевку? Молодец. Посетить ЗМШ бесценно. Для всего остального есть под помощь. Примечание. <сомышленко> <сомышленко> и все, что нужно для жизни, было на ЗМШ. Алкоголь, еда, дружеская компания. Но однажды Замышонок возжелал большего. Он требовал удобств в корпусе и вообще отдельный номер класса люкс. Короче говоря, замыша до него было потеряно, ведь его сравняли с землей, простите, с готовальней, и отправили домой пешком в них. Замшонок имеет право совершать некоторые глупости, если остальные замшата их совершают. Если бы Лектик отправился в баню один, ему бы сказали, чувак, не тупи. Если бы Богняк поехал за ковром на машине один, ему бы сказали, чувак, не тупи. Если ты все еще думаешь, что ку не может быть равно единице, чувак, не тупи, дели. <с Go> ну, и, ну и предпоследнее не дошло. Совпадение? Не думаю. А все Совпадение? Не думаю. И еще разок. Совпадение? Не думаю создатели, а чьи это проблемы, и нельзя недооценить волю случая. С. Создавайте. И немножко о создании. Как создаются выступления? Это просто. У продюсера созревает идея. Первым делом он ищет спонсоров алкоголя. Сзади уже рисунок есть. Ну, примерно. Спонсоров алкоголя. Лишь в некоторых случаях он использует свои запасы. Подбирает состав режиссеров и сценаристов. Чаще всего в итоге именно этот э, консилиум, плюс-минус два человека, представляет шутки публики. Использовав спонсорский вклад по полной, они упорно шутят. Когда выступление готово окончательно, определяется роль выступающих и подбирается реквизит. По статистике, из десяти шуток только две срывают зал. Две заходят на ура, остальные... Вполне, вполне можно описать любым методом фашист сосновских. По <сёк> <с вами. сёк> <сёк> Кто-нибудь младше нас со старовой там Пете есть? Там еще должно быть обязательно, что одна шутка точно про Теперь уже не надо больше шутки. Шутки кончились. полный провал и зверя У нас не было шутки про зверя. Спасибо. Спасибо. Минутка экспериментального... Строит? Не думаю. Минутка экспериментального юмора. Знаете, все шутят на ЗМШ часто похожие вещи, потому что на ЗМШ много мифов, про которые шутят. И мы решили сделать наш номер про развенчивание мифов. Часть мы уже развенчали, а часть поможет, ну часть разберемся сейчас. Например, на ваши глаза. На ваши... прямо на ваши глаза. И можно Говорят, что Паш Сосновских может съесть 5 дошираков за время, что длится средний номер на вечере работника. Пожалуйста, дошираки.

было уж наполнить стопку со второго этажа, не пролив ни капли мимо. Водка. Какая разница? Водка, стопка. Вместо второго этажа, пожалуйста. И вот тебе потом прибраться. Блин, мне там надо. Да все нормально, сука. Зажрался так, что промазал бомбы и мимо Говорят, что Арсений Михайлович помнит число пи на 20-го знака после запятой. Помню, но только с конца. Паша же Семен! Говорят, ты ни разу ковшарев. Давай, скажи нам, сколько? Много. Подтверждено. Много а это больше нуля? Подтверждено, ничего не знаю. Миф, пришедший к нам из глубин прошлого, а поймут не все. А, можно Бушкова позвать, пожалуйста? <соединяющие> а, Денис, скажи, пожалуйста, в итоге эта машина по этой дороге сотню пошла? <соединяющие> Говорят, что Глеб Богняк может перетусить кого угодно. Глеб, а что ты делал в ночь со вторника на среду, с трех до шести часов утра в кровати с тазиком? Натусил полный тазик. А Встань, пожалуйста. Беги. Говорят, санников любят первокурсниц. Сколько их на ЗМШ в этом году? Первокурсницы? Семь. Пожалуйста, первокурсницы встаньте. Все первокурсницы. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Это еще не все. Как ее зовут? Личное сообщение. Все нормально. Да нет, развейчил. Раз... Ты кто-то его <laughs> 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 Должен был проверить. Угадала. да усем за любой математику угадает. Говорят, что старовой это аспирант. На самом деле он отчислен. Эту шутку у нас вчера украл Вихрев. Сережа, возвращай нам шутку. А сейчас смертельный номер. Сергей Николаевич Черных. Возвращается в Встает в профиль. Номер смертельный, барабанная дробь. Сейчас Сергей Николаевич сам выдавит себе позвоночник. Sí, нормально. Он не давил. Давил. Супер. Я развенчиваю. Давай. Я пом. Я начну с четырех человек. Развенчиваю. Да, хорошо. пожалуйста, Кольдяев и Дуброванчук, стащите. О. Так, суд идет. давай Так, раз, два, три. <связывая> ну ладно, Исая, давай ты вставай. Не скушен еще. Я приготовился, я давай. Говорят, Константин уже не тот. человек. Вот пятый-то? за мной! А, этих надо двойным мочить! А, пожалуйста, встань. Папа, можно тебя, пожалуйста, на минуточку? Можно тебя что? не мог сказать же. Надо. Да, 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 кто нему. Тут, тут, тут. ты? Говорят, папа. Не, не, папа, папа. Туда, туда, туда. туда. Криваненко, встань, пожалуйста. Говорят, папа может выдавить глаза случайному студенту. Студент, пожалуйста.

Не жарить, а парить. опять? Нет, нет, Жарено не жар. это вредно. Говорят, что вы в возрасте. мы же про мифы говорили ага. Говорят, что легче ходят жарить в баню всех первокурсниц. Мы проверили. Так вот, это неправда. Технически это сауна. И зверь спят вместе. Мы проверили. Ну, технически. Технически, да. <реклама> технически это невозможно. Пожалуйста, Маша Калиненко. Пожалуйста. Так, хорошо, Ну, пожалуйста. Настя Пахтамо, пожалуйста, ты встань. Говорят, что грудь Маши... Не, справился, там другое слово <связывается> было. Больше, чем грудь Насти. <связывается> я опять не важно, не справился. справился. <связывается> а сам придумал, сам не справился. справился. <связывается> в моих мечтах там по-другому. <связывается> вот, А слух, который... Подожди, подожди, еще раз, наверное, никто ничего не понял. Хотя что грудь Маши э, больше, чем грудь Насти. А мы распространяем слух, что... У Насти грудь э, больше, чем у Маши. Вы нас окончательно запутали. У кого больше? Настало время разобраться. Мы видим два пути. Первый путь. Экспертное мнение Остапа. И второй путь. Прямые демократические выборы. Пожалуйста, поднимите руку те, кто хочет потрогать. <ролевые> Петя, ты на что не Готов, он точно. Говорят, что Дунаев крепкий. Дунаев, сколько ты весишь? Ну, мы тут посчитали. И Шака при всех сказал, что ты же рабас. Говорят, что смешные шутки про Вихарева и сиськи кончились. Да ладно. А, и сиськи! Подтверждает. Не шутки смешные кончились, шутки. а сиськи. В итоге, что проверяли, ничего есть. А, я помню. Может, да? что? И подтвержден. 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 Сережа, не надо так больше жить. Да. а я их смогу теперь сказать. Не <laughs> кончились. Так, это не смешная, может, не будем лучше? Вот это. Давай, давай. Вот. Ну, ста, а то он как надо воспитывает. Да. Говорят, как эксперта. <laughs> Говорят, что невозможно вспомнить, сколько раз за ночь вы выходите пописать. Петя каждое утро опровергает этот миф, считая количество обоссанных колес и седеса на заднем дворе. <смех> <смех> Четыре. <смех> <смех> Рулевой, да. Рулевое, да. Что ты делаешь? Как, так, как Говорят, что Бога нет. Мы проверили. Бога нет. <реш> если честно, я <реш> Говорят, что картавые люди Маша милые. Маша и Тоня, пожалуйста. Маша, Тоня, вот вы можете там стоять нормально. Просто встаньте. Вы помните, да, все? Да, Пожалуйста, скажите что-нибудь с буквой <с <doit> Р. Карл у Клары украл кораллы, а Клара у Карла украла планету. Рыбка по сковородке. Прэк, прэк, прэк. Трахаться. <связи> <связи> Вам же дальше идти. <связи> Вам раньше выходить. Вы не могли бы <связи> ждать на 4 Восемь. Там 9 по 100. Там в периоде. Ваша ты знаешь, что такое период? Окей. Окей, Google. Новости за МША. Нефта С не разука. Пытаясь продемонстрировать свою мужскую силу, сломал ширму. За что был лишен папой наследства 25 лимонов. Совпадение? Не думаю. Вместе с расположения ман, он э, добыл некоторое количество лимонов, что позволило ему реализовать свою мечту. Пикап стартап. Момент настал, и не достал. Происшествие. Пойдя во враг, провалился в глубокий сугроб дверь, но не растерялся и успешно протопил дорогу домой. В ураган, принимай эспамеза. А новости спорта. Во время тренировки не рассчитал усилия и перешел из фитнес-зоны во френд-зону Герман. Просто будь мужчиной. И мы переходим к новостям культуры.